О, Сяочунь! А мы как раз тебя обсуждали. Меня обсуждали? Что именно? Только хорошее, конечно. Надо поговорить. Что, без меня? Иди сюда. Чему ты так радуешься? Это просто подарок небес. Что, спонсора нашла? Почти. Но все зависит от того, как мы себя покажем. Да о чем ты? А? Ну-ка, давай, говори. Знаешь книжное кафе Шаохуа? Слышал и бывал у них в Пекине. А что, если мы откроем их филиал в нашей деревне, здесь? Это классно. Я только за. Расскажи. Нет, не на пустой желудок. Идем, да. Книжное кафе? Я была там в Пекине с подругой. Ну и как твои впечатления? У них там очень просторно. Пара этажей и уютный дизайн. И кофе, и десерты. Много книг и всякого разного. У них там красиво. Все есть. А если открыть такое кафе у нас тут, получится? Что? Скоро откроется точка в Цинчиншане, и многие едут специально, чтобы попасть на открытие. В местных отелях забронированы почти все номера. А что у них там особенно? Змей. И кофе тоже со змеей? Дураки. Не наедайся закусками, мы же курицу заказали. Дай сюда. Газов не будет? Ладно, не отвлекайтесь от темы. Объясните, в чем дело, чтобы стало понятно. Сеть книжных кафе хочет открыть у нас точку, правильно? Мой близкий друг учился вместе с основателем этого кафе. Ну, я и попросила, чтобы он нас познакомил. Я рассказала ему о нас, и он заявил, что приедет лично и все посмотрит на месте. А что смотреть-то? У нас нет ничего. Об этом не переживай. Мой друг сказал, что если у него нет интереса, то он сам не поедет, а пришлет кого-то из помощников. А сейчас он хочет приехать лично, значит, интерес уже есть. Нам надо как следует подготовиться. Я его встречу, чтобы наш спонсор узнал и понял наши сильные стороны. И увидел весь наш культурный колорит. Давай. А я расскажу инвестору о том, как развивается деревня и какие у нас налоговые льготы. Хундоу, поможешь нам в этом? Но я этим не занимаюсь. Это дело для начальства. Дело в том, что ты не местная, и для гостей твоя точка зрения более объективная. Мы не знаем, сколько их приедет, нам нужны люди, понимаешь? Согласна? Надо, чтобы матушка Хуайлань пошила костюмы для встречи. А кто должен будет их носить? Ты в том числе. Хундоу, ты бы видела, какой костюм заказал господин Се для Гэдзе. Невероятно красивый, с вышитым воротником, единственный экземпляр. Больше такого ни у кого нет. Верно. На выставке культурного наследия они всех затмили. Тогда надо поскорее шить одежду. Сразу после обеда. Отлично, супер. Ваша курица. Ура, ура! Сюда ее. Приятного аппетита. Спасибо, тетушка Бери. Кла. Не за что. Я начинаю. Почему тебе так нравится изделие матушки Хуайлань? Она занимается этим уже несколько десятилетий. Ее работы особенные, произведения искусства. Она могла бы устроить выставку своих работ. Эй, а у матушки Хуайлань есть дети? Она не была замужем. А? Почему? В 18 лет она поехала в старый город и встретила там француза. Он был художником и приехал в Китай, чтобы познакомиться с нашей местной культурой. Он ее полюбил и взял в натурщицы.
Художник написал множество портретов матушки Хуайлань, и постепенно она тоже его полюбила. Но почему они расстались? Художник решил вернуться домой и сказал матушке Хуайлань: «Я тебя люблю, если ты меня, поехали со мной». А матушка Хуайлань ответила: «Я люблю тебя. Если ты меня любишь, оставайся здесь». Француз в ответ промолчал. И она сказала: «Не требуй того, на что сам не пойдешь, ведь любовь – это равенство». Чтобы доказать любовь, отдай больше, чем я. Верно. Так получилось, что больше матушка Хуайлань так никого и не полюбила. Но она занимается любимым делом. Она любит вышивать, учить ремеслу, так что во всем свои плюсы. Ой, у тебя мороженое растаяло. Ой. Давай. У тебя есть салфетки? Нет, но ничего. Вытри мою одежду. Я потом постираю. Эй! Надо было выбрать другую дорогу. Ян Сюй. Привет, Джияо. А это... Моя подруга. А это папа Тото. Папа Тото? Здравствуйте. Привет. Когда уезжаешь? Скоро. Жена уже ищет жилье. Ага. Тото знает, что его не берут? Не хочу расстраивать раньше времени. Снова расплачется. Ну, а что делать? Ладно, заходи как-нибудь на ужин. Конечно. Бывай. До скорого. Ты чего? Да ничего. Идем. То-то, ешь побольше. В Куньмине такого нет. Куньмин? А при чем здесь Куньмин? Его родители едут. То-то не хочет туда ехать, но только его не спрашивают. Не волнуйся, То-то. Родители тебя не берут. Ты будешь жить дома с бабушкой и дедушкой. Вы меня обманываете. Да нет же. Твой папа сам сказал. Как и Худзи, ты будешь учиться дома. Вы четверо будете играть вместе. Не волнуйся. Папа, это правда? Это правда? Ну, конечно. В чем дело, То-то? А? Ты почему плачешь? Ну ладно тебе. Ну что такое, а? Ну что ты в самом-то деле? Успокойся. Вы ведь теперь не расстанетесь. Ну не плачь, все будет хорошо. Зачем нам памятка? Мы без нее хорошо работали. Теперь все иначе. Если не опаздывать, не уходить раньше и не брать отгулы, получишь на 200 юаней больше. Так надо было давно написать эту памятку. Молодец ты, девчушка. Вы не слушайте Баопин. Никто не будет составлять памятку только чтобы платить больше. Или выдавать работникам премии. А? Ушел раньше. Штраф. Плохо работаешь? Тоже штраф. Имейте это в виду. Сяо Чунь сказала, что в городах все так работают. Так с этой памяткой лучше стало или хуже? Не лучше и не хуже. Работайте на совесть. И все будет хорошо. Угу. Так это Сюй Хундоу. Работает в кафе или нет? Сяо Чунь сказала, что помогает. Каждый человек в этом дворике талантлив по-своему. Просто в какой-то момент им надоедает жить в городе, и они решают отдохнуть здесь. Но рано или поздно все молодые уезжают. Как, например, Ян Сюй со своей женой. Они даже ребенку не сказали. То, как узнал вчера, что его не берут, снова расплакался. Так а Худзе что, а? Родители приехали на Новый год, он их едва узнал. У всех разные ситуации. Се Джияо и Се Сяо Чунь тоже талантливы, но уезжать не хотят. А Хуан Синь-Синь, как отучилась, сразу вернулась работать в комитете. Старается для развития деревни. Если есть развитие, люди охотнее возвращаются. На словах все здорово. Но что из этого получится, поглядим. Это лишь первый шаг на долгом пути.
Но главное, этот шаг уже сделан. Посмотрим, что ты скажешь в мои годы. Ой, да хватит тебе ворчать. Нынешняя молодежь витает в облаках, а в жизни все не так просто. Тетушка Баопин, а вы не слышали, что говорят о директоре Се и Хундоу? А что говорят? Не знаю, я не слышала. Бабушка сказала, что директор Се во всем ее слушается. Глупости. И он часто водит ее по ресторанам. По ресторанам. Это ж сколько денег надо. Ну да. С чего это он такой щедрый, а? Папа сказал, что приедет с тетей, но без Джиюаня. Он отстал в учебе, надо догонять. Бабуль, ты слышишь? О чем ты думаешь? Джияо, скажи мне, как есть. Ты просишь Хундоу сопровождать меня, зовешь домой на ужин. Она никак тебе приглянулась. Ты для нее как родная. Она любит с тобой встречаться. А я много кого приглашал на ужин. Например, Нану. Нана приходила за компанию Сяочунь. Всего пару раз, да вы и не общались с ней толком. А вот с Хундоу другое дело. Ты даже угостил ее лапшой. За помощь я обещал ей бесплатное питание, и все. Питание? А не проще покрыть расходы на еду? Денег у меня хватает. Он хочет, чтобы я нормально питалась. А зачем он повел тебя смотреть на рождение жеребенка? Жеребенка? Подумал, что в городе она такого не увидит. Она постоянно играет с кошками, ей нравятся животные. А когда ты смотришь на нее, у тебя глаза смеются. Он на всех так смотрит. Когда он видит тебя, всегда улыбается. Я бы тоже улыбалась, если бы мне кто-то бесплатно помогал. Если мужчина и женщина общаются, они непременно встречаются. Я не за этим здесь. Не придумывай. Клянусь, ничего такого. Просто я же вижу. Она славная, добрая. Но она скоро уедет из нашей деревни. Прошу тебя, не надумывай. Ну, а мне она нравится. Ну и отлично. А я-то тут при чем? Она и тебе нравится. Нравится, но только как друг. Я так и знала. Я помогу тебе. Бабуль, не надо. А то она больше к нам не приедет. Не помогай. Подожди секунду, телефон звонит. Да, старина Ма, что там? Я бабуле помогаю. Да, увидимся. Да. Идем? Вот так. Да. Ой, надо бы полить наши цветочки. Эй! А где этот буддист? Странно. Дяхуэй! Почему у меня ощущение, будто это... Прошу. Хороший чай. Отсыплешь мне немного? Добро. Директор Се, я позвал тебя, чтобы кое о чем спросить. Я слушаю. Куда молодежь обычно ходит на свидания? В кофейню. А где обсуждают рабочие вопросы? В кофейне. А болтают? Обдумывают бизнес-идеи? К чему ты? Я не понимаю. Тоже в кофейне. Почему никто не ходит в чайную?
чай – отличный напиток. Тем более в Китае. Мы непременно должны пить больше чая. Ну, спроси-ка, почему так? Позвать Есеня, чтобы он тебя поддержал? Да ну, я о серьезных вещах говорю. Не могу больше медитировать. Ага. Ты больше года этим занимался. Хватит уже. Хочешь открыть бизнес? Послушай. В чертогах моего разума бизнес-идеи мелькают подобно электронам и стремятся вырваться наружу. Я не могу удержать их внутри. Я пытался медитировать, чтобы избавиться от суеты и навязчивых идей. Не помогает. Я пытался по вечерам писать иероглифы кистью, а потом сжигать бумагу, чтобы идеи унес легкий ветерок. Но есть одна идея. Она вертится в голове и не дает мне покоя. И чем больше я ее обдумываю, тем яснее я понимаю, что должен делать. Я думаю о том, как должна выглядеть чайная нового образца, как она должна работать, как развиваться. А потом пойдут инвестиции, филиалы и биржа. Так далеко я еще не заглядывал. Но я думал о том, сколько точек можно открыть по Китаю. То есть твоя идея – это чайная для отдыха и общения? Верно. Если кофе работает, то и чай должен. Я изучал вопрос, и сейчас на рынке уже появляются чайные, которые начинают позиционировать себя по-новому. Но у них нет четкой цели, поэтому нет успеха. Здесь огромное пространство для развития, для совершенствования, для оптимизации. Я слушаю. Хорошо. Тогда расскажу, что я задумал. Я люблю чай и немного разбираюсь в китайской чайной культуре. Совсем немножко. Но, говоря по правде, современные люди, особенно молодежь, не разбираются в чае. Поэтому сейчас нужны такие специалисты, как мы, которые могут подсказать хороший чай, с чем его лучше сочетать и как заваривать. Нужно сделать так, чтобы люди ощутили всю прелесть чая и чайной культуры. Но здесь очень важно идти в ногу со временем. Нужно включить в меню в том числе и те напитки, которые понравятся молодежи. Широкий спектр. То есть ты хочешь расширить саму концепцию чаепития? Именно. Всеобщая доступность. Никакого снобизма. Директор Ся, китайская чайная культура должна помолодеть, обрести новую жизнь. И тогда, вот увидишь, она станет невероятно популярной. Говорю тебе, она всегда рядом, независимо от того, интересуешься ты чаем или не особо. И где ты хотел бы открыть первую точку? В одном из крупных городов. Пекин, Шанхай, Гуанчжоу или Шэньчжэнь. Но это должен быть мощный старт. Первая точка должна обеспечить стремительное развитие бренда. Будет развиваться и сопутствующее. Конечно. Она будет продаваться в чайной на самом видном месте. Что-то понравилось, тут же купил. Если первая точка станет успешной, то новые филиалы пойдут по накатанной. Думаю, в этой отрасли есть перспективы. Директор Се, то есть ты считаешь, что все получится? Я не могу оценивать прибыльность проекта. Я знаю. Просто раньше ты скептически относился к моим идеям. И практика показала, что я был прав. А сейчас? Ты думал о том, почему среди всех своих идей ты выбрал именно эту? Думал. Это моя любовь.
Это то, чему я готов посвятить всю свою жизнь. Уверен, что не пустышка? На все 100%. Любой бизнес в стране во благо. Так что попробуй. Ты даешь добро? Там уже видно будет. Когда ты начнешь работать, то появится множество проблем. Но опыта у тебя побольше, чем у меня. Причем как позитивного, так и негативного. Так что тут мне впору у тебя учиться. Это верно. Все, так-то решено, да? С меня план, с тебя деньги. Ладно. Добро. В первую очередь нужно собрать экспертную группу. И на этом этапе понадобится определенная сумма. Без этого никак. Да. У меня денег нет. Что ты так на меня смотришь? У меня тоже нет. Но ведь ты владелец бизнеса. Наверняка много зарабатываешь. У тебя сколько всего было? И все ушло, чтобы рассчитаться с долгами. Ой, да при чем тут я? Ты угощайся чаем. Тоже мне культура. Этот класс? Нет, они там дальше. Еще не вышли. Ты ведь полгода его не видела. Ну да, мне интересно, сильно он изменился. Вышли. Вон тот класс. Ребята, вставайте в середину, сохраняйте порядок. Худзи! Худзи! Давай сюда, Никитичка, развернись. Ага. Это Давайте мама, поплотнее мама! друг к другу. Не понимает, что происходит. Это мама! Не узнал? Идем рядом. Мама! Худзи, тут машина ездит. Давай за руку тебя поведу. Да? Можно? Худзи, не убегай, там опасно! Аккуратнее, не споткнись, хорошо? Как мужики встречаются, надо первым делом напиться. Спят уже? Спят. И Худзи тоже. Давай я Да помою ничего, я посуду. сама. Эй, почему плачешь? Да так. Что случилось? Мне-то можно сказать. Что стряслось? Мама, ничего не стряслось, правда. Если так, почему ты тогда плачешь? Я сегодня встречала Худзи из школы, а он как будто меня не узнал и за руку не хотел брать. Будто я для него чужая. Вот, на, держи. Не переживай ты так. Вот в чем дело. Держи еще салфетку. Послушай меня. Дети похожи на щенят. Подожди пару дней, и он не захочет тебя отпускать. Да ладно, не бери в голову. Просто Худзи еще маленький. Он все поймет, когда подрастет. А? Правда? Ну, конечно. Так, давай сюда. На самом деле, он очень по вам скучает. Просто боится это показать. Когда вас нет, он постоянно спрашивает, когда мама наконец-то приедет. Правда? Ну, конечно. Просто он хочет нового суперсвина. Хорошо, ты его знаешь. Мама, ты утешаешь меня или конечно. дразнишь? И говорю правду. А еще что-то есть? Суперсвин! Суперсвин. Когда мой папа приезжает, он всегда привозит вкусняшек и еще кучу книжек со сказками. То-то, если что-то хочешь, можешь попросить у родителей. А ты скучаешь по ним? Ня, настоящие мужчины не плачут. Я тоже хочу, чтобы мои родители уехали. Тогда я смогу играть в телефоне.
Ну, как тебе угощение? Вкусно? Тетушка Агуй, А? пирожки с курицей. Тетушка Эй угостила. Не буду. Вы ешьте, а мне надо работать. Эй, ну ладно, возьму парочку. Я сейчас, уже бегу. Да ладно, можешь так не торопиться. А? Эй, тише, тише, тише. Аккуратно. Прошу прощения, я поздно встала. Да ничего. Не привыкла, чтобы меня ждали. Надеюсь, глядя на тебя, все сотрудники будут работать так же старательно. Надеюсь, меня не возненавидят. Не думаю. Максимум легкая неприязнь. Ты не выспалась? Заметно. Сестра позвонила в 12 ночи. Говорит, мол, срочно напиши поздравление для мамы. И больше я не заснула. Потом еще фильм смотрела. А сестра у тебя что, не спит по ночам? И не говори. Раньше часа не ложится. Она так много работает? Да нет. Каждый день перед сном она по 2 часа сидит в телефоне, чтобы отвлечься. Да уж. Начнем? Подожди. Позвоню Есению, спрошу, где его носит. Да иду я, иду. Чего звонить сразу, а? Сами только сели. Вот видишь, это наш типичный стиль работы. Думаю, вы уже знакомы. Это наш арт-дизайнер Есень, сообразительный парень. Все в сборе? Начнем? Да, слово начальству. Небольшой монолог, так сказать, настроиться на нужный лад. Что, простите, я не поняла. Так, ну ладно, хватит. У нас серьезное дело. Сегодня нам нужно обсудить подготовительную работу перед приездом владельца сети книжных кафе Шаохуа. А еще нам надо подумать, можем ли мы привлечь еще какие-нибудь ресурсы помимо Шаохуа. Так, давайте я начну. Сейчас в деревне есть один гостевой дом среднего уровня и строится один более высокого. Есть красильная мастерская, там можно поучиться окрашивать ткани. У вышивальщиц можно проводить уроки. Есть ипподром, кемпинг, мы можем обеспечить программу на 2 дня. Кроме того, я планирую снять промо-ролик, в котором мы все это покажем. И разместим в интернете. Потом будем крутить его на повторе у нас в кафе. По сравнению с другой рекламой, это позволит привлечь больше туристов. Отлично, мне нравится. Тут подвернулся вариант с книжным кафе, и я решил поторопиться с промо-роликом. Пусть вся деревня участвует. Синь-Синь будет в кадре, показывать все, что может заинтересовать туристов, в том числе природу, еду и объекты культурного наследия. Но почему именно я? Потому что ты симпатичная, на тебя приятно смотреть. Ладно. Если это пойдет на пользу, я готова почти на все. Я обо всем подумал. Там, где всегда дует ветер. Это лейтмотив нашего ролика. А почему такое название? Расскажешь? Название нашего дворика Юфэн значит «ветреный». Я хотел, чтобы каждый, кто у нас останавливается, снова нашел в себе силы стать счастливым. Ветер – это движение воздуха от перемешивания холодных и теплых воздушных масс. Ветер – это дыхание самой жизни. Без ветра на воде мертвая гладь. Птицы с наступлением холодов летят на юг, и люди, когда устали или замерзли, стремятся в теплые края, чтобы обрести счастье, радость, научиться видеть красоту и найти силы для новых свершений. Синь-Синь, ты что хотела спросить? Идея мне нравится. Вот только где в нашей деревне взять столько денег? Не волнуйся. О деньгах я позабочусь. Я ждала, что ты это скажешь. Тогда решено. Есень, что скажешь? Надо подумать. Ты не подготовился? Ну, я не думал, что мы так сразу приступим. А зачем ноут взял? Ноутбук — это просто реквизит. Хундо, я же прав? Прости, но я подготовилась. Ты же просто волонтер. Да, поэтому всего 10 пунктов. Особо не старалась.
Боюсь, подобная нездоровая рабочая обстановка у нас навсегда. Синь-Синь, верно я говорю? Верно. Я думаю, что твое присутствие превращает любое обсуждение в базар. Хундо, тебе слово. Я подумала, что мы каждый день отправляем много заказов. Можно в каждую посылку класть рекламную листовку, посвященную местному туризму. Так у клиентов в голове будет откладываться нужная информация. И когда они соберутся поехать в путешествие, то они с большей вероятностью выберут Юнь Мяо Цунь. Неплохо, можно попробовать. Точно. И на листовках напечатаем QR-код, отсканировав который, можно будет посмотреть наш промо-ролик. Верно. Короткие видео – это отличная идея. Бабуль, солнце слишком яркое. Вредно для глаз. Яркое солнце – это хорошо. Можно поработать на свету. Но вы ведь ослепнете. То есть это может привести к серьезным последствиям. А если в телефон смотреть по ночам, не ослепнешь? Или вот в этот экран все время таращится? Я готова поспорить, вы ослепнете раньше, чем я. Не хотите как-нибудь развлечься? Ну, мы же и так с тобой болтаем. Разговор – это развлечение? Бабуля, а в свободное от работы время вы что делаете? Хожу в гости к соседям. В карты не играете? За всю жизнь я толком не развлекалась. Не до того было. В детстве у нас не было ни еды, ни теплой одежды. И взрослые, и дети голодали так, что глаза зеленели. Мы работали, чтобы не умереть от голода. А в молодости я любила петь. Дедушка Джия очень красиво пел. Когда мы уставали работать в поле, он пел для меня. А когда он уходил на рыбалку, я ждала его на берегу. Он возвращался и пел. Как красиво пел. У Джияо был еще дядя. Он родился с фиолетовыми губами. Ему было лет 5. Он побежал и вдруг стал задыхаться. Мы пошли в больницу, и оказалось, что у него врожденные проблемы с сердцем. В больнице помочь не смогли. Сейчас все развито, у всех страховки. Но тогда мы занимали где могли. Выскребли все свои сбережения, тяжко нам пришлось. Отец Джияо тогда был совсем еще маленьким. Поэтому нужно было продолжать работать. И так всю жизнь. Не до веселья. Бабуля, подождите, я кое-что принесу. Я быстро.
Я еще не научилась. Давай еще раз. Ладно, ладно. Еще раз. Еще раз, еще раз. На сей раз я выбираю синий. Ты жульничаешь. Тут все дело в мастерстве. Это ведь не карты. Как тут жульничать? Еда будет через 10 минут. Во что играете? Спаси пингвиненка. Сегодня получила. Хочу подарить То-То. А почему бабуля так расстроилась? Проиграла. Она жульничает. В этой игре невозможно жульничать. Хотите, поиграйте с Джияо? Ладно, давай, да. Давай, выбирай цвет. Чур, мой красный. Ладно, белый, я начинаю. Вот видите, уже научились. Еще раз. Давай. Ой-ой, бабуля, мои поздравления. Еще раз. Как скажешь. Вы обе жульничаете? Тут все дело в мастерстве. Это ведь не в карты жульничать. Фундоу научила тебя мухлевать. Проигрывать научись. Сама мухлюешь, и бабуля научила. И ты злишься, потому что я вас раскусил. Ты похожа на бабушку. Больше я с вами не играю. Уберите, будем ужинать. Это называется неспортивное поведение. Не умеешь проигрывать. Сразу злиться. Закипает, как чайник. Тебе стольких усилий стоило взять этот отпуск, и ты опять работаешь. Сколько тебе платят? Это волонтерство. Меня устраивает. Плюс питание. Ну все. Этот парень промыл тебе мозги. В этом капиталистам нет равных. У тебя нет денег на еду? Или он кормит тебя деликатесами? Да, кормит. А что, завидуешь? Кто попало, нашей Хундоу мозги промыть не смог бы. Сегодня она работает бесплатно, а завтра нам придется вытаскивать ее из сомнительной шарашки. Хорошо, что у меня есть сестра, которая обо мне позаботится. И можно не тревожиться, да? Говори, что хочешь, я не реагирую на твои провокации. Ясно? Ого, вот это прогресс. А я согласна. Надо иногда сменить обстановку, отдохнуть душой, да? Мама, я вам отправила домашнее пихтовое масло и еще сушеные белые грибы. Скоро придут. Ой, а с чем их едят? Я все напишу. Ладно, я пойду. Еда уже готова. Опять ешь ночью? Смотри, не потолстей. Спасибо за заботу. Пока. Эй, ложись пораньше. Пока-пока. Пока. Ну что, готова? Готова. Пойду предложу домой. Побудь здесь.
进寂静的森林，看夕阳直插远山的风景，无言的水滴悄悄的阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛屿，鱼肚白升起悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起，云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平，四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云，鱼肚白升起悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起，云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平，四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云，去有风的地方。